До на корысть краины готовые студенты университета Брешины. На первые дни Брестской крепости урочисто был даден и старт третьему працовному семестру. До белорусских юнаков и девчат долучились так само студенты Российской Федерации. Гэты и юнаки и девчаты уже ведают, чем заняться себе летом. Студенты Брестских университетов зусим худко станут бойцами студотрадов на самых разных объектах. Працовные путевки и мурачисты вручали на площадь церемониалу Брестской крепости. В этом году, в год молодежи, в год 70-летия Великой Победы, мы планируем трудоустроить более 10 тысяч молодых людей. Ребята Будут трудиться на знаковых объектах. В первую очередь, конечно, это наша э, республиканская молодежная стройка, атомная электростанция э, в Гродненской области, поселок Островец. На сегодняшний день 100 студентов Брестского технического университета уже работают на будавництве АЭС. У Бресте знаковым объектом станет будовля молодежного патриотичного центра. На юге задействуются свыше сотни бойцов. Так само студентская молодь будет работать у отрадов педагогичных, сельскохозяйственных, сервисных, экологичных. У Бресте все это Планует створить и еще один новый студотрадовский профиль. В этом году мы планируем сформировать первые для, для города Бреста, впервые будет, это отряды медицинского направления. Это э, девушки-медики будут работать в нашей Брестской областной больнице. Працовный десант Брешчины так само высадится и у России. У свою чаргу российские студенты будут спрацовать на белорусских объектах. Плячом до пляча яны будут кластиться глины у подмурок не только Будолев, а и Аброуства. Во-первых, обмен опытом. Во-вторых, мы не враждебные государства. Мы, можно сказать, буквально 25 лет назад были еще единым государством. Мы одни и те же люди, поэтому у нас общие интересы. Это очень здорово, потому что дружба – это главное, что помогает строить. Людмила Салзна, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.